Verbe entendre, глагол слышать. Обратите внимание, здесь два носовых. Entendre, en и тон, Два А. Точно такой же тип глагола, как предыдущий, двадцатый. Давайте посмотрим. J'entends J'entends un bruit. То есть в этой строчки у нас три носовых звука. Первый А, второй А и третий Э. Причем это третье Э тоже иногда можно произнести как А. Французы склонны вот это Э произнести, произносить как А. Еще произнесем. Tu entends une chanson. Ты слышишь песню, а до этого «брю» это был шум. Ensuite, il entend une voix. Он слышит голос. Elle entend une voix. Она слышит голос. Обратите внимание на слово «голос», здесь «x» на конце. Uh, да, есть такие слова, которые в единственном числе тоже заканчиваются на «x». Причем множественно и uh, единственное число не будет никак у слова «во» отличаться, только артикль нам покажет, какое число. Ensuite, nous entendons notre professeur. Мы слышим нашего преподавателя. Vous entendez une musique. Вы слышите какую-то музыку. Ils entendent а voisin. они слышат соседа какого-то, Elles entendent а voisin. и они слышат девушки какого-то соседа. Еще раз напоминаю, как и в предыдущем спряжении, у нас тут во множественном числе везде «д» произносится. Антондо, антонде, антонде. Voilà. Давайте еще раз прочтем. Я произнесу более естественно. Вы повторяете за мной. J'entends un bruit. Tu entends une chanson. Il entend une voix. Elle entend une voix. Nous entendons notre professeur. Hein? Vous entendez une musique. Elles entendent un voisin. Elles entendent un voisin. записывать себя на аудио, вы оцениваете. Не всегда прям стопроцентно вы хорошо себя оцените, но все равно уже если у вас ухо немножко привыкает к тому, как французы говорят, вы уже слышите, что что-то не так, и будете исправлять. В отрицании обратить внимание, как поменялись артикли. Je n'entends pas de bruit. Я не слышу шума. Tu n'entends pas de chanson. Il n'entends pas de voix. Elle n'entends pas de voix. nous n'entendons pas notre professeur. vous n'entendez pas de musique. ils n'entendent pas de voisins. elles n'entendent pas de voisins. je n'entends pas de bruit. tu n'entends pas de chanson. il n'entend pas de voix. elle n'entend pas de voix. nous n'entendons pas notre professeur. Vous n'entendez pas de musique, ils n'entendent pas de voisins, elles n'entendent pas de voisins, c'est tout.